Автомобильная авария – это всегда трагедия, особенно если гибнут люди. Причин, приводящих к ДТП, много. 63% всех аварий на дорогах Абхазии происходят из-за нарушения скоростного режима и правил обгона. На третьем месте – управление автомобилем в нетрезвом состоянии. В 2021 году было 113 дорожно-транспортных происшествий за 8 месяцев. На сегодняшний день за 8 месяцев отчетного периода 132. Динамика дорожно-транспортных происшествий, несмотря на значительное увеличение количества транспортных средств и других обстоятельств на дорогах, мы пытаемся сдерживать на том же уровне. Основными причинами дорожно-транспортных происшествий, исходя из наших данных, являются это нарушение скоростного режима, статья 117, часть 2, а также выезд на встречную полосу движения. Благо, недавно было принято решение на заседании Кабинета министров возобновить план мероприятия «Скрытый патруль», который весьма эффективно в 2021 году повлиял на обеспечение безопасности на дорогах, вследствие чего было выявлено 13 тысяч нарушений правил дорожного движения выезда на встречную полосу. Еще одна причина ДТП – растущие темпы автомобилизации в республике. Если сравнивать цифры десятилетней давности, в 2010 году количество транспорта в Абхазии составляло около 23 тысяч. В нынешнем году на регистрационном учете стоит более 68 тысяч автомобилей. Кроме того, зачастую причиной ДТП становятся дорожные условия. Так, по словам Батала Агрба, из-за отсутствия достаточного освещения по трассе Сухум-Псоу увеличились ДТП в ночное время в этом направлении. Важно и необходимо проводить работы по улучшению состояния дорожной сети для исключения влияния дорожных условий на безопасность дорожного движения. Инженерные элементы безопасности дорожного движения, оснащенные тротуары, бордюры, пешеходные переходы, светофоры и дорожная разметка, освещение. Также практика фото-видеофиксации дорожно-транспортных правонарушений, зарекомендовавшая себя как наиболее эффективная, к сожалению, не нашла пока необходимого развития, что не позволяет коренным образом изменить ситуацию, направленную на снижение уровня ДТП и смертности на дорогах. Вместе с тем, работа госавтоинспекции позволила в 2021 году добиться снижения смертности на дорогах республики. Приведенная статистика показывает, насколько важна усиленная профилактика безопасности дорожного движения подразделениями госавтоинспекции, что в свою очередь позволило в 2021 году добиться значительного снижения смертности на дорогах страны. В 2021 году в результате ДТП погибло 42 человека. Для сравнения, в 2020 году 57 человек, в 2019 56, в 2018 году 64 человека, в 2017 году 67, в 2016 80 и в 2015 году погибло 75 человек. Нередко участниками аварий становятся праворульные автомобили. По словам Батала Агрба, правый руль не всегда может дать объективную оценку водителю, как произвести тот или иной маневр безопасно. Из общего количества 75 дорожно-транспортных происшествий было с расположением руля с правой стороны и 57 с левой стороны. Это свидетельствует о том, что с 2016 года у нас значительный рост увеличения транспортных средств, около 30 тысяч примерно транспортных средств, которые увеличились у нас на территории Республики Абхазия, встали на учет. Это транспортные средства с правым расположением руля. Благо на сегодняшний день условия рынка не позволяют вновь ввозить это транспортное средство, и мы рассматриваем вопрос ограничения этих автомобилей, чтобы вновь более к нам не въезжали. Патрулирование – одно из основных мероприятий по профилактике и пресечению нарушений ПДД. Кроме того, в республике возобновляется скрытое патрулирование. Сотрудники ГАИ на машинах без символики и спецсигналов ведут наблюдение на республиканской трассе. К сожалению, было принято решение в начале лета отменить скрытый патруль, хотя оно соответствовало строго всему нашему законодательству, и оно позволило нам снизить дорожно-транспортное происшествие. Благо, такое решение в сентябре месяце принято. Мы возобновляем это мероприятие. Цели и задачи выявления лиц, выезжающих на встречную полосу и создающие аварийно опасные ситуации, привлечение их к ответственности. Также ежедневно проводятся мероприятия центральным аппаратом Министерства внутренних дел, районными подразделениями по привлечению лиц, управляющих транспортом в нетрезвом состоянии. Это план мероприятия «Безопасный город», «Безопасный район», который мы проводим ежедневно. Правила дорожного движения порой нарушают и сами блюстители правопорядка.
Министерство внутренних дел отслеживает эту практику. Были, если вы помните, у нас такие случаи, что выкладывались в соцсети нарушения правил дорожного движения нашими патрульными автомобилями. У нас непосредственно по этому направлению есть две профильные службы, которые занимаются воспитанием и ответственностью сотрудников правоохранительных органов. Все эти сотрудники, которые были ранее выявлены, были привлечены к административной ответственности, дисциплинарной, позвольте, ответственности, которую они понесли. В целом, за период с 2015 года по август 2022 года сотрудниками госавтоинспекции было выявлено более 420 тысяч нарушений ПДД. 20 тысяч из них связано с управлением автомобилем в нетрезвом состоянии. Генпрокуратура Абхазии предлагает увеличить штрафные санкции за управление транспортным средством в состоянии алкогольного или иного опьянения. Соответствующие предложения будут в ближайшее время направлены в парламент. Чтобы значительно повысить безопасность на наших дорогах, необходим комплекс мер. Поддержка различных ведомств и повышение культуры вождения всех участников дорожного движения. Помимо подготовки водителей и контроля соблюдения ПДД, важную роль играет профилактика среди детей, которую необходимо проводить в школах и детских садах. Знания о правилах дорожного движения необходимо прививать и в семье, не игнорировать использование детских кресел и ремней безопасности. Эсма Гуланзе, Алексей Гухава, Абхазское телевидение.